Ребятки, мы зарядили наконец-то этот бластер. Он заряжается Очень долго. минут 20, наверное. Это его огромный минус. И еще большой минус. А Он на еще батарее. тут, вот тут Специально есть, как это назвать? Наверное, прозрачный. да, тут все прозрачное. И есть вот такая рулетка. Когда у тебя пули не могут больше лезть, тебе надо ее повернуть, прокрутить. И тогда они будут дальше. Нажать и прокрутить. Да. Вот, сейчас мы будем вставлять. Поднимаем А наш еще вот бластер. тут, вот, Вот тут есть батарейки у нас. их 6 больших. 6 больших. Вот примерно сейчас покажу на руках. Ну, таких, Примерно, да? примерно Таких, да? Примерно 4 сантиметра где-то, 3 сантиметра, вот это получше. Вот мы сейчас будем заряжать его. Если его уронить, он может сломаться. Да, так что будьте поаккуратнее, если приобретете этот бластер. Мы будем ножки? Да, будем. Еще тут ножки такие, они раскладные. Если у вас хрустят, они ничего страшного. Да, потому что это специально тут такая конструкция. Вот. Некоторым кажется, вот так кажется, как будто бы они как-то сломаны, вот так всяко хрустят, как будто бы они сломаны, но не думайте, что они А сломаны. еще тут такие вот пупырки есть. Да, это для того, чтобы ножки не скользили А, понятно. на гладкой поверхности. А еще Вот мы вставили их. Чуть не упал на меня. давай ножки. Вот, я сейчас вам покажу, как работает насос. А еще тут есть такие штуки, нужно их нажать и присоединить. Да. Вот, их нажимаешь и присоединяешь. Может, сядешь уже. Вот. Сейчас я сначала вам покажу. Вот тут они двигаются, вот так две трубы, вот так. А мы все патроны будем стрелять? Конечно. Сейчас я покажу вам, как работает насос. Ой-ой. Но не буду это стрелять. Вот смотрите, вот тут есть такая кнопка, на нее нажимаешь не до конца, на половинку, и будет работать насос. Вот. Вот он работает. Смотрите. Я вам говорил, что при открытии этой крышки бластер не будет работать. Вот, если мы его открываем, тогда нажимаем даже стрелять, и оно не работает. Мы закрываем. А еще очень хорошая компания Hasbro. Да. Советуем вам у этой компании много чего покупать, потому что она очень хорошая. Тут еще бластер нерфов. Это у одного мальчишки очень много нерфов. И у него все нерфы Hasbro. Да, из Hasbro. Они много игрушек делают. Особенно нерфы. Да. Сейчас мы опять... Паузу. Нет, не будем ничего ставить. И мы сразу переходим к подстрелке. У нас зарядка кончается. Да, зарядка кончается. Вы даже не думайте, что она... Давайте я не буду ставить ножки, а то она быстро кончится. Вы даже не думайте, что она так быстро разряжается. Еще будет это. Ой. Еще будет видео на этот нерф особенный. Ребятки, иногда бывает такое, то что пули застревают. У нас сейчас как раз такое и произошло. И там тоже. Ну сейчас мы вам Не перенапрягайте его, потому что тогда он будет плохо работать. Это, кстати, Быстрее, а то сейчас зарядка да, кончится. быстрее. Все, не нужно патроны. Вот, короче, сейчас мы будем стрелять. Вот, смотрите. Давай на кровать. Вот, смотрите, вон, там, видите, вон там стена и тумбочка, вот. Вот это.
Короче, сейчас я буду туда стрелять, а вы смотрите. Короче, ребятки, мы не все пули будем расстреливать, потому что камера разрядится. Но сейчас мы с вами прощаемся. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. С вами был канал и Funny Show TV. Всем пока!